Денис Попович, военно-обозреватель на связи со студией Freedom. Денис, добрый день. Добрый день. Давайте, наверное, да, начнем с того, что в принципе тут, чтобы да, понять, кто за этим стоит, надо понимать, для кого это выгодно. Вот в принципе у многих СМИ не было никаких сомнений в том, что удар был нанесен россиянами, и а, публикация траектория движения Каба подтверждает эти слова. Вместе с тем, давайте, может быть, начнем с того, что в принципе какую выгоду дает Российской Федерации вот этот удар, почему он был нанесен и с какой целью? первое, это информационное отвлечение, да, то есть э, с целью обвинить э, наших бойцов в том, что э, мы наносим удары по, мирным, по мирному населению на территории Российской Федерации. Курскую область на территории Российской Федерации. Мы же помним, что до этого были заявления о том, что там на якобы освобожденных траектор... территориях Курской области, которые россиянам удалось воевать в ходе их попыток наступать, там были обнаружены, значит, э какие-то жертвы, какие-то тела мирных жителей и так далее. Они пытались это информационно разогнать, и очевидно не хотели этим ударом э, усилить этот эффект, обвинив э, в этом бомбометание по интернату значит э, украинскую сторону. Это, кстати, по-моему, не первый удар, там до этого было. Они наносили удары в подобных помещениях, где находились старики, где находились пожилые люди, и, и таким образом пытались обвинить украинскую армию в зверствах э, против э, мирного населения в Курской области, хотя Свидетельства жителей, которые там находятся, они говорят об обратном. Они говорят о том, что, в частности, Российская Федерация не позаботилась о отступлении, о ведении, о коридорах, по которым можно вывести этих людей из зоны боевых действий. То есть бросали стариков, да, бросали людей, которые не способны были самостоятельно перемещаться, бросали их без помощи, без продуктов и так далее. То есть сейчас мы видим многочисленные многочисленные значит, акции протеста в Курской области, те, кто был вынужден покинуть зону боевых действий, так или иначе, не предоставили соответствующее жилье. Поэтому, в то следовало, наверное, от этих процессов отвлечь внимание и обвинить украинскую сторону в том, что мы бомбим значит, подобного рода объекты. В этом помещении и там же были не только пациенты этого интерната, там были также женщины, дети, старики, гражданское население, которое готовилось к эвакуации. Ну и понятно, что военные Российской Федерации прекрасно знали о том, что они там находятся. Вот как мы вот эту информацию можем рассматривать? Ну, в принципе, объяснение точно такое же. То есть принести жертву собственных жителей, собственных граждан для того, чтобы обвинить Украину в том, что мы уничтожаем мирных жителей. Людей, которые не способны передвигаться без посторонней помощи, людей, нуждающихся, людей, страдающих, которые, в общем-то, нуждаются в помощи. То есть, в принципе, объяснение точно такое же. же. Их действия достаточно предсказуемое в отношении, я имею в виду российскую армию. Видели все неоднократно. Вот если посмотреть, опять же, да, скорее всего, это понятно, что вот эта эмоциональная составляющая это тоже такая неотъемлемая составляющая для пропаганды российской, в том числе. Но я так понимаю, что вот эта вот история с публикацией траектории полета Каба она как-то внесла коррективы, да, в какие-то версии того, что произошло, в том числе и для Российской Федерации. Как вообще это ну, повлияло да, на, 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 на течение вот этого всего события и последующих трактовок? Ну, любой специалист, глянув, конечно же, любой специалист, глянув э, эту карту и понимая, собственно, из каких источников она публикуется, не будет подвергаться мнению э, правдивость данных, которые э, на этой карте опубликованы. То есть любой профессионал все прекрасно поймет. И после этого даже самый упоротый, прошу прощения за слово, военкорп, которых много в Российской Федерации, не станет пытаться доказывать обратно. Ну и вместе с тем я так понимаю, что э, в принципе, да, если посмотреть на логику, если это в принципе можно э, назвать логикой страны агрессора, то они э, усиливают обстрелы, наносят э, удары по э, жилым домам, либо по школам-интернатам в преддверии каких-то больших событий. Мы это еще видели на самом-то деле еще в в начале агрессии Российской Федерации это больше 10 лет назад было во время так называемого Минского процесса. А сейчас это может быть таким, скажем так, какой-то попыткой информационного нагнетания вот в контексте вот этих сейчас пока разговоров, да, о грядущих переговорах между Трампом и Путиным, ну и каких-то уже последующих, возможно, мирных, так называемых переговоров между Украиной и Россией. Вполне возможно, так может расценивать, то есть подобного рода удары, расчеловечивание, очернение украинской стороны для того, чтобы снова-таки отвоевать себе более выгодные переговорные позиции, имею в виду со стороны Российской Федерации. Вообще, в принципе, с приближением мирных переговоров, по мере того, как будет понятно, что переговорный трек развивается, ожесточение будет нарастать. Поэтому в дальнейшем стоит, на мой взгляд, ожидать усиления террора со стороны Российской Федерации, как и в отношении жителей Украины, так и в отношении собственных граждан. Мы же видим, что им не удалось выбить нас с Курской области до 20 числа, до 20 января, до инаугурации Дональда Трампа. И сейчас они пытаются воздействовать на информационное поле именно вот таким вот варварским образом, уничтожая собственное население. К слову, это же происходит на территории Украины. То есть совершенно понятная их и привычная стратегия, которой мы уже, к сожалению, привыкли за три года войны. И вот, кстати говоря, о том, что Россия преднамеренно атаковала интернат в Судже Курской области, и это не ошибка, не случайно, считает также руководитель службы внешней разведки Украины в пятом десятом годах Николай Маламуш в эфире телеканала Freedom. Он говорил о том, что такой удар по своим же гражданским, это как раз элемент, в том числе, информационной войны Российской Федерации. Давайте услышим прямую речь и продолжим обсуждение. Целевая атака была проведена буквально мгновенно после того, как ряд средства массовой информации, включая даже уполномоченного по правам человека России Марш указала на то, что украинцы помогают местному населению России. Это как бы получило как-то негатив, такой диссонанс в этой э, общей информационной войне против Украины. Поэтому буквально через день этот удар уже конкретный по конкретному объекту. Вы знаете, я вспоминаю, в принципе, то, что происходило, в том числе и накануне полномасштабного вторжения Российской Федерации. Тоже было много новостей, которые ну, мы не всегда да, мы могли понимать, в принципе, что это такое, зачем и к чему это все происходит. Возможно, в том числе этот удар по суд же это как раз на внутреннего потребителя. Ну, простите, но ну, не такие же наивные в Соединенных Штатах Америки, либо в Европейском Союзе, чтобы не понимать, кто за этим стоит. Ну, перед началом широкомасштабного вторжения э, были попытки, попытки устроить такой себе глявец, да, то есть создать провокацию, которая могла послужить э, э, поводом да? начала да, войны. Да, То есть и глявец или серию глявец или то, ну, что там пытался Советский Союз устроить для того, чтобы продать вторжение в Финляндию в 1930 году и так далее. То есть, глявец это э, нацистский кейс, а вторжение в Финляндию, маленький инцидент 1939 года, это уже советский кейс все такое срок как мир на самом деле? Да? То есть подобного, создание подобного рода провокации, они формируют соответствующее информационное поле. Но вы здесь совершенно правы. Здесь скорее всего на э, в большей степени на внутреннего потребителя. То есть больше э, увеличение расчеловечивания украинской армии. То есть показать, что э, в зашли звери, которые уничтожают мирных жителей. Таким образом, очевидно, какой-то степени ускорить процесс рекрутинга новых э, солдат для российской армии, новых так сказать, добровольцев, для того, чтобы больше людей э, заключало контракты, чтобы дальше идти воевать, чтобы пополнять резервы, пополнять вооруженные силы, вооруженные силы Российской Федерации. То есть это может быть направлено и для этого. Мы сейчас видим, что есть определенные затруднения, связанные с комплектованием вооруженных сил Российской Федерации, потому что нужно все время повышать выплаты. Бюджеты не бесконечны, бюджеты не бесконечны. Поэтому нужно придумывать новые, скажем так, стимулы для того, чтобы больше людей шли в армию. И здесь э, вот этот удар тоже может, можно расценивать как определенный стимул. Да, вы знаете, просто в пользу этой версии говорит и вот эта вот история с северокорейскими солдатами в Курской области, напомню, там воевала некоторое их количество. Вообще Россия отправила на фронт воевать против Украины 12 тысяч солдат из КНДР. Около 4 тысяч из них уже погибли, рассказал об этом президент Владимир Зеленский в интервью польским СМИ по его словам. В общей сложности армия РФ уже потеряла в Курской области области около 35 тысяч а, военных и вот сейчас говорят о том что в принципе а, эти Северокорейские солдаты, они как-то из-за этих больших потерь отошли, и я так понимаю, то ли не будут сейчас активных действий принимать, то ли не будет еще кто-то из них приезжать, вот тут тоже эту историю расскажите, и насколько, скажем так, оправдалась история с вот этим иностранным легионом, назовем это так, для Путина? Ну, на мой взгляд, не оправдалось. На мой взгляд, я подчеркиваю, может быть, кто-нибудь из военнослужащих, которые не ходи... непосредственно находились там и противостояли северным корейцам, само не согласится. Но, исходя из тех надежд, которые на них возлагались, э, для того, чтобы они могли помочь выбить нашу Воскресенскую область, эти надежды не оправдались. Более того, они понесли потери, и понесли потери из-за неготовности к современной дроновой войне. Потери они понесли значительные, вы только что озвучивали эту цифру, это каждый третий Северной Кореи там погиб из общего числа 12 тысяч военнослужащих. Есть и другое мнение, что они были отведены лично товарищем Ким Чен который, скажем так, ужаснулся масштабами потерь. И тем, как эти люди расходовались с российским командованием, они находились, мы знаем, в составе российских подразделений и бросались на позиции украинской армии в духе мясных штурмов. То есть, а это был все-таки спецназ да, Северной, Кореи, Северной Кореи. Это были люди достаточно подготовлены, которые были брошены на территорию Курской области, чтобы показать все свои возможности, все свои навыки и не ударить грязь лицом. И вот так вот, как мясо, как мясо расходовали. То есть это еще одна версия, что товарищ Ким Чен Ын был, э, ужаснулся, скажем так, масштабами потери своих обученных подразделений. Но в общем и целом они показали себя как достаточно подготовленные люди, э, достаточно мотивированные, достаточно изобретательные, достаточно выносливые. Но в то же время мы видим, что к современной войне они казались не готовы. Отведут их или нет, большой вопрос. На мой взгляд, не отведут. На мой взгляд, они там побудут какое-то время в глубине боевых построений, перегруппируются, получат подкрепление там, через какие-то один-два месяца и будут снова брошены в бой. Рад буду ошибиться, то есть рад буду ошибиться, если их отведут из э, Курской области, они больше тут не появятся на Курщине, то это будет только плюс. Ну и трудности перевода, наверное, то, что тут сыграли свою роль. Но ну, это уже тема для следующих эфиров. Денис, спасибо большое, что находите время к нам присоединяться. Денис Попович, военный обозреватель, напомню, с нами был на связи.